Это что, мокрый лук? Это все, что ты принес на этой неделе. Ты что, охуел? Вода даже не горячая. А потому что электричества больше все нету. А между прочим, скоро морозы. Это пиздец! Меня все заебало, я жрать хочу, я мясо хочу! Давай неси крысу. Какую крысу? Какую крысу? Там он лежал, дохлая крыса. Ты что, крысу скрысил, мышь ебаная? Ты что несешь вообще? Ты что, конченый? Мне твоя крыса вообще не устраивалась, у меня шоколадка есть. Понял? Да? Ебать, нихуя себе, он еще шоколадку скрысил. Давай мне половину. Ты свою половину уже сожрал, а это моя половина, я ее берег. Между прочим, я берег ее на твой день рождения. А вот сейчас за то, что ты так базаришь, я возьму эту шоколадку и буду лакомиться ей, пока ты жрешь этот мокрый лук. Ты понял, да?